Здравствуйте. Вы говорили, моя шальная жизнь, любимая. Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, что нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам давно пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сомнище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быти. С того и мучаюсь я, что не пойму, куда несет нас этот род событий. Лицом к лицу, лица не увидать, большое видится, увы, на расстоянии. Когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии, земля корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, в прямую гущу этих бурей в юг ее направил очень величаво. Ну кто же из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой. Кто крепким в качке оставался, тогда и я под дикий шум, но зрело знающий свою работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть на людскую.